обхода для порта Бронко. Строительство юго-западного железнодорожного обхода инициировано для удобства доставки грузов. На данный момент рельсы проходят через жилые районы Петербурга с низкой пропускной способностью. Валентина Вожикова попыталась разобраться в ситуации. Пожалуйста, не по людям. Я вас умоляю, не по людям. Мы только за вас, за всех, но только не по людям. Жители Пениковского сельского поселения в Ломоносовском районе неделю назад потеряли покой. Их дома, это более 100 дворов, могут пойти под снос. Причина – строительства юго-западного железнодорожного обхода. Те, которые останутся за этой зоной, которая щит или кордон, или как его называть, будут жить дальше под стук этих колес. Мы категорически все против, и местная наша администрация, и местный совет депутатов, все против этой дороги. Дом местного депутата Сергея Башкирова, в котором он живет 30 лет, также попадает под снос. По плану именно на этом месте должны проложить новые рельсы. Инженер-кораблестроитель на пенсии Геннадий Иванов тоже может остаться без загородного жилья. Буквально неделю назад это выяснилось. Это все, значит, совершенно разрушено. Возможно, что это будет через 5 лет, возможно, через 9, возможно, если дадут большие деньги на строительство, еще быстрее. Это на нас свалилось, как ком на голову. Это ввело всю нашу семью в шок. В шоке и те, кто недавно взял ипотеку и купил здесь участки. Начал строительство домов, не подозревая, что по соседству пройдет железная дорога. Жители 16 деревень и садоводств уже написали петицию на имя президента Владимира Путина с просьбой найти другие варианты развития юго-западного железного обхода. Администрация Ленинградской области дала ответ. Администрация Ленинградской области не поддерживает размещение терминала в бухте Батарейная и предлагает компании Содружества альтернативные варианты размещения. Но каким будет этот альтернативный вариант, пока непонятно. Сегодняшние 2 миллиона тонн грузов в год попадают в порт Бронко по железной дороге, которая проходит мимо всемирно известных памятников Петергофа и Стрельны. Жителям Пениковского поселения тоже есть что хранить помимо своих огородов и домов. Богатый дарами лес или Бяжинский заказник. Это самая высокая точка Финского побережья. При Петре Первом там стоит монумент, там памятник этому месту. Как сюда можно товарные поезда? Почти 50 лет назад здесь было 3 дома, сейчас же более 2000 жителей, детские сады, поликлиники и другая необходимая для жизни инфраструктура. Жители не теряют надежды, что власти и бизнес найдут обходные пути для развития новой ветки железной дороги, при которой не пострадают ни люди, ни природа. Валентина Вожикова, Игорь Мигулин, Татьяна Климова, новости, телеканал Санкт-Петербург.